Всем здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы находимся на фестивале Bubble Comics Con. Случилось так, что на этом фестивале находится первый за всю историю Rainbow стенд Wings. Это первый раз, когда Wings выставляется как стенд на каком-то типа гик-фестивале. До этого в моих видео вы видели какие-то поп-ап музеи, как в CDM, или стенды Wings на лицензионных мероприятиях. Это немножечко другое, и все-таки доступ туда немножечко ограниченный, так скажем. Ну а сегодня стенд Wings доступен всем, даже Александру. Том Уэлдон. Дорогие мои, самое интересное будет именно сегодня в этом видео, так что хорошо очень, что вы ко мне зашли. Не забывайте, пожалуйста, подписываться на канал, включать уведомления, ставить лайки и, конечно же, писать комментарии, чтобы поддержать меня. Ну а с вами сегодня, как обычно, я Оля, но ты можешь называть меня Уна Вада, что означает... Да, пытаться записать что-то прямо на фестивале во время выступления Тома было не самой лучшей идеей. Тот человек, который ни разу в жизни не читал Гарри Поттера? Брось, в детстве я только и делала, что отвечала на вопросы распределяющей шляпы. Когтевран? Выпадал даже Слизерин. В общем, сегодня мы вместе отправляемся на один из самых крупных гик-фестивалей 2021 года в России – Bubble Comics Con. Сюда я пришла, как вы понимаете, чтобы посмотреть на первый в истории официальный стенд Wings и показать его вам, конечно же. Хоть фест и прошел во время жесткого ковида, народу было очень много. Я лично столько увидеть не ожидала, но это не остановило меня на пути в Алфею. И прямо сейчас я предлагаю вам пробежаться по самой волшебной локации всего мероприятия. На деле это оказался довольно маленький стенд с небольшим количеством активностей, и в целом там предлагалось просто пофоткаться и принять участие в конкурсе на купон в официальный интернет-магазин Wings, который еще даже в России не доставляет. И это, в принципе, все, чем можно было там заняться. Еще можно было взять парочку значков. Кстати, я взяла несколько и для вас, и для тех, кто не смог там побывать. Так что, если вы хотите поучаствовать в розыгрыше таких значков, просто лайкните это видео и поделитесь им у себя в ВКонтакте или в сторис Инстаграма. Через неделю расскажу, кто получит маленький подарочек прямиком с официального стенда Wings. Вот эти вот девочки уже на протяжении 10 минут делают вид, что нас не существует. Возможно, дольше. Девочки, я вас предупреждаю. Я вас уничтожу. С двух внешних сторон конструкцию украшали большие баннеры с обновленной Алфеей из 8-го сезона. Стенд имел сквозной проход, и на внутренней стене был расположен огромный баннер с изображением Wings в базовом превращении, включая Лейлу, а точнее Аишу. Что? Аиша? Ой, извините, пожалуйста. Я обратила внимание, что у всех девочек старые арты, кроме Аиши. Ее зачем-то перерисовали, хотя предыдущий арт был вполне себе красивым. Как думаете, зачем это сделали? Напротив этой стены у ресепшена расположился уже знакомый арт со всеми Wings, который ранее был только с пятеркой из первого сезона, а также рядом находилась своего рода фотобудка с крыльями Блум, расположенными прямо на уровне ушей, как я и люблю. Там же, кстати, поставили колонку, куда выводили музыку Wings на русском языке. Аж сердечко порадовалось. Особенно это заценила, конечно же, наша муза Марина. Вот уже сидит, что-то там делает. Вообще выглядело все симпатично и круто, и вот этот логотип Wings такой 3D-шный ощущается, как будто реально в Алфею попало. Прикольно. Но есть несколько больших минусов, которые я для себя отметила. Во-первых, свет просто ужасный. Он направлен куда угодно, но только не на тех, кто фотографируется, и из-за этого на фотках лица выглядят порой странновато. Во-вторых, крылья в фотозоне были очень высоко, я так и не поняла, под какой рост их поставили. Мне кажется, подошли они только вот этому котику с этой фотографией, то есть по-хорошему тебя должны реально подсадить, чтобы среднестатистической девушке они подошли по росту. В-третьих, там реально было нечего делать. Мы крутились, вертелись вокруг этого стенда, просто не понимая, чем заняться и ради чего мы потратили столько времени на поездку сюда. Ни эксклюзивов по новому сезону Wings или Fate, ни конкурсов и интерактивов прямо на месте. Самое веселое происходило тогда, когда на месте были косплееры, и с ними можно было пофоткаться, пообниматься, пообщаться. Своих официальных фей у стенда на этот раз не было. Но зато был конкурс косплей. Среди косплееров Wings официальный стенд должен был выбрать одну, кому достанется эксклюзивный арт Bloom от художника студии Rainbow, который был создан от руки и с подписью Ingenious Trophy. Вот он вот такой красивый, мне его даже ненадолго дали подержать в руках. А вообще победительницей стала Марина в образе музы из первого сезона. Она держала костюм в секрете до самого последнего момента, и я вообще-то угадала заранее, что она будет в этом платье, но она мне сказала, что я не угадала, потому что это не платье. Вот напишите в комментариях, это платье или что это? Девочки, все на ноготочки, на вот такие. Вот как-то так мы потусили на самом первом стенде Wings и на самом Bubble Con. Обещают, что в следующем году стенд Wings будет еще масштабнее, еще интереснее, так что ждем новых анонсов. А вы не забывайте подписываться и участвовать в конкурсе, и, как говорится...